Пикси, это твой новый большой брат. Теперь он будет жить с нами. Ух ты, большой брат! Меня зовут Пикси. А как тебя зовут? Брат. Ой, какое чудесное имя! Мы будем лучшими друзьями. Эй, Брут, ты хочешь увидеть мой страшный костюм на Хэллоуин? До него еще больше месяца. Отлично, я пойду надену. Хорошо, но прежде чем я покажу тебе, я хочу, чтобы ты помнил, что это просто костюм. Это не по-настоящему. Ок? Ок. Я тебя напугал? Напугал же! Знаешь, я бы мог бы научить тебя как бы быть страшным. Но если ты, конечно, хочешь. Я был бы признателен. Ты очень маленький и слабый. Если кто-то крупнее белки захочет тебя обидеть, то у тебя нет ни одного шанса. Думаю, я должен защищать тебя. Я тоже тебя люблю. Это моя кровать, но ты тоже можешь ей пользоваться, ведь у тебя пока нет своей. Спасибо. Ого, эта часть дома супер-супер опасная. О, если ты упадешь отсюда, то, думаю, можешь сильно пораниться. Спасибо за предупреждение. Это Рэндалл енот! Он енот, а еще он очень сердитый. Однажды я попросил его поиграть со мной, а он сказал мне, чтобы я ушел, или он меня покусает. Так что тебе, наверное, тоже стоит держаться от него подальше. Хорошая идея, Пикси. Наверное, он оторвет мой страшный полосатый хвост. Ага. Подожди-ка. Но на твоем хвосте же нет полосок. Вот так. Хорошо, Пикси. Если ты попадешь в беду, а меня рядом не будет, то ты должен знать, как защищать себя. Итак, если это большое опасное животное попытается причинить тебе боль, что ты будешь делать? Привет, я Пикси. Пожалуйста, не делай мне больно, это будет неприятно. Давай будем друзьями. Что? Не проси его не делать тебе больно. Хватай его за шею! Вот так... Нет! Я имею в виду, укуси его за шею! Вцепись в него зубами! Но это же будет больно... Да! Да, это должно быть больно. В этом и суть. Но если я сделаю ему больно, он же не захочет быть моим другом. Но знаешь парные костюмы? Ты можешь быть цветком, а я шмелем. Может что-нибудь другое? О, а как насчет принцессы и лягушки? Что у тебя там еще есть? Как насчет Бэтмена и Робина? А вот это мне уже нравится. Давай сделаем эти костюмы. Позже. Вау, Брут, ты такой яркий. Смотри, как я могу. Я сама ночь. Ой, мамочки, ты в порядке? Мне так жаль, я не должен был этого делать. Тебе больно? Я в порядке.